Так, ну вот, раз я радиостанцию уже открыл, вот так она сделана внутри. Значит, передняя панель. И это блок приемника. Здесь плата панели передней. Там виднеется плата процессора. Вон она. Здесь приемник. Значит, фильтр кварцевый на 10,7 МГц. Это первая промежуточная частота. 15 кГц. Полоса. Потом здесь стоит опорный генератор разностный. Фильтр второй промежуточной частоты. Здесь стоял фильтр такой большой, электромеханический. Ну, потом я в итоге поставил пьезо, меньше падений. И полоса достаточно в нем узкая. Вот эта микросхема. Здесь на ней собран смеситель. Это микросхемы Sanyo серии LA. Входной контур. Здесь стоит УВЧ на полевом транзисторе. Он там под низом. Андаш SMD. Второй контур его нагрузка. В этой микросхеме собран смеситель и усилитель промежуточной частоты первой. Подмешивается сигнал синтезатора частоты сюда. Потом на этом контуре выделяется 10,7 МГц. Усиливается, подается на кварцевый фильтр. С кварцевого фильтра еще на одну микросхему LA. Как там видно, вон она стоит. К 10,7 вычитается разностная частота этого кварцевого опорного генератора. Получается 465 кГц. Выделяется контурами вот этими. Отправляется на фильтр. На фильтре на этой микросхеме собран амплитудный детектор, S-метр, шумоподавитель. На вот этой микросхеме собран частотный детектор. Вот микросхемы LA1137 и LA1143. Эти микросхемы там не видно. Я уже не помню. Эту радиостанцию я делал очень давно. На этой плате здесь стоит под низом там усилитель низкой частоты динамика. Также здесь логика работы переключения прием-передача. То есть тут сначала снимается напряжение питания с усилителя мощности. Потом отключается антенна, реле переключается. Задержки здесь сделаны. И на какой-то микросхеме формирователь бип-сигнала. Это со стороны приемника. Также в этом отсеке здесь вентилятор стоит. Продувается вот этот радиатор. Вот. Можно собрать и посмотреть на другую сторону. А вот это вот со стороны передатчика. Значит, здесь плата синтезатора. Вот она впереди. Там видно микроконтроллер. Также здесь плата передней панели. Здесь формирователь. Сюда подходит частота, сформированная в синтезаторе частоты. И заходит в этот вот смеситель на микросхеме LA. К ней подмешивается разностная частота кварцевого генератора 10,7 МГц. Выделяется вот этим фильтром 27 МГц, то есть сложение между частотой синтезатора и частотой кварца. И отсюда подается в усилитель мощности. На усилитель мощности здесь 4 каскада получается. Первый каскад усиления вот на вот этом транзисторе. Потом вот этот КТ-610, КТ-920. И на выходе 2 КТ-922. Вот так вот это выглядит. Здесь собран также микрофонный усилитель. Здесь он на SMD. На той стороне платы он собран. Здесь собран на микросхеме, по-моему, TDA-2030 амплитудный модулятор.
Это трансформатор амплитудного модулятора. Это уже приколхоженная плата ревербератора. То есть там собран модуль реверберации. С выходного каскада, сейчас поверну, с выходного каскада через трансформатор выходит на фильтр. Здесь резаются высшие гармоники. Через реле отправляется в антенну. Усилитель мощности собран, там вот видно, на медной толстой пластине. Порядка 5 мм толщиной. В ней профрезерована такая вот через всю... Так, фокус, вернись. Через всю здесь площадь профрезерована под вот эти термотрубки. Там же они подпаяны к радиатору и выводятся вот сюда. И здесь продувается это все дело вентилятором. Вот такая вот радиостанция. Когда-то она делалась очень-очень давно. Был у меня прям такой энтузиазм. Вот я на ней алекаю. Переднюю панель так и не доделал. Ну ничего, все еще впереди. Думаю, можно собирать. Ну вот, значит, такой усилитель у меня получился. На коленках по-быстренькому склепал. Сейчас расскажу, что есть тут. Это выход, собственно. Это управление. Если SSB работает, то можно с этого разъема управлять. Если же ЧМ, АМ, то от детектора несущий срабатывает. Здесь питание, это вход, это ток в антенне, ток на аноде, антенный согласующий конденсатор связи и анодный. Это переключатель диапазона. Он пока не задействован, сейчас на один только сделал. Сейчас покажу, что тут внутри. Ну, значит, внутри. Вот так бегло покажу, как устроено. И потом по отдельности. Значит, анодный трансформатор. Мощность 500 Вт. Накальный трансформатор. Мощностью 122 Вт. Ну, это ТН 56, по-моему. 122 Вт. Это диодный мостик для автоматики и для вентилятора. P-контур. Набор конденсаторов фильтрующих. Диоды выпрямительные. Применена схема удвоения. То есть на выходе здесь 600 вольт с трансформатора. Два диода по 1200 вольт. Которые от 1500. Вот они, вот эти диоды. Там, по-моему, у него 4 ампера, 1500 вольт или 3 ампера. Этого более чем достаточно. Набор конденсаторов высоковольтных. 470 микрофарад, 400 вольт. Они стоят последовательно и по 2. Итого 1600 вольт получается. На аноде здесь около 1300 без нагрузки, где-то до 1200 просаживается. Вот так выполнено. Вот так вот с этой стороны установлены лампы. Переключатель пока не задействовал, как я сказал. Ну, я чисто на CB-шку сделал пока что. Внизу там монтаж не покажу, потому что в подвал уже доступа нету. Что я сделал? Применил твердотельное реле для отключения анода. То есть анод подается, когда я нажимаю на передачу, подключается анод твердотельным реле. Когда передачи нет, работает только накальный трансформатор и прогревает лампы. Включаю на передачу, включается анодный трансформатор и все заводится. Тем самым нет тока покоя, не нужно лишнюю мощность тут излучать. Ну, соответственно, загорается красная лампа. Вот так. В подвал там доступа нету, но может быть что-то видно.
То есть там все цепи были проложены вот такой медной шинкой. Там видно дроссель секционированный. Вон он, на керамике намотанный. С анодной стороны разряжения, а потом по секциям. С той стороны видно катодный трансформатор. Ну вот с другой стороны там видно катодный дроссель стоит и катодный трансформатор. Потому что сопротивление 3 ГУ-50 в катодах получается где-то 85-90 Ом, а нагрузка должна быть 50. И немножечко подогнал таким образом. Вот это то, что здесь видно. Вот такой получился усилитель. Можно, в принципе, полёкать. Так что пока что скажу вам так. Да, там на выходе реле коммутируется REV 15, по-моему, 50-омное большое реле. Так что подходите на CB-шку 27 МГц. Свяжемся, полёкаем. Если этот аппарат дает чуть больше 200 Вт уже в антенну, где-то, ну, смотря на каком диапазоне, ну, я так на эквивалент нагрузки проверял. 300 получил. С него при раскачке где-то 20-25 Вт он дал 300. Эквивалент у меня был вот такой. Здесь получается 100 Вт. Здесь резисторы по 100 Ом. Они по 10 штук спаяны. И потом вот так вот. Здесь 50 Ом получилось. 50 Ом 100 Вт. Получилось здесь 50 резисторов по 2 Вт. Ну вот он закипает. Он у меня аж распаялся аж все. То есть я его ставлю под вентилятор. И он тогда еще как-то работает. И по ламповому вольтметру, вот этим вольтметром я мерил мощность. Вот, то есть получилось у меня там, около 250 Вт, он точно нормально дает. Подводимой выходит около 400.